мостике тут уточки плавают. Ты видел? Я на мостик пойти. Что там нашли? Ух ты! А ну-ка покажи, что ты там нашла. Ой. Алёк! Ракушка! Один на земле зимою защитит. Вот мама. А вот там Алёк. Мы заехали в лес, птички поют, белочки бегают. Типа поднимаешь. Да. Ты как лягушка сидишь. Вот такую площадку мы нашли посреди леса. Лес, а тут площадка. Ой, ой, как сложно. Ух ты! Ага, хорошо. А, напрямую? Обманщица. Ну все, иди напрямую, иди. Почему испорчено? Они одинаковые. А, вот одного болтика здесь нет, конечно. О, какая тяжелая. Тяжелая. Опа. Все, накаталась 2 раза и все. Пошли на велосипед. Идем на велосипед. Выходи на лавочку. Ой.
Все, сдаем велосипеды. Ох, устали. Арианка, ты устала? Много крутила педали? Папа уезжает. Ты куда? Ах, какой, смотри. Вредина. Ну тебе понравилось? Ты хочешь еще? Да. А почему такое? Дальше на твой папа. Еще на мой? О, давай. Мам, я не так саду. Подожди, у тебя заколка тут слезла. Чеши. Мам, вставай. Давай.